Лечение сильного кашля. В любом случае он является ответом организма на провоцирующий фактор или какую-либо болезнь и требует немедленного и целенаправленного лечения. На выбор терапии влияет этиология данного симптома. Сильный кашель у взрослого может возникать приступообразно, а может проявляться в форме периодического покашливания. Сильный кашель возникает при раздражении слизистой дыхательных путей, но причины его могут быть самыми разнообразными, от ОРВИ и гриппа до абсцесса легких и пневмонии. Различают влажный, с выделением мокроты, и сухой кашель, а также кашель, сопровождающийся температурой при воспалении, например, горла, рвота и другими осложнениями. Сухой интенсивный и продолжительный кашель действует изматывающий, в то время как влажный очищает дыхательные органы, выводя из бронхов слизь. Именно поэтому врачи еще называют его продуктивным. Причиной сухой очень сильный кашель возникает обычно вследствие механического или иного раздражения, выстилающего эпителия задней части гортани, нервных центров в бронхах, трахеи, пищеводе, носоглотке, ушных раковинах, плевре. Нескончаемый сухой кашель может развиться на фоне бактериальной, вирусной инфекции. Кашель большой силы с выделениями отмечается только у пациентов с патологиями дыхательной системы, когда усиленно секретируется слизь, мокрота в бронхах. Такой симптом возникает при следующих болезненных патологических состояниях: бронхит, бронхиальная астма, бронхоэктатическая болезнь, грипп, ОРВИ, отек легких, курение. Сильный кашель с температурой может быть вызван такими причинами: грипп, ларингит, сердечная недостаточность, трахеит, фарингит, плеврит, бронхит, тяжело протекающая бронхиальная астма, пневмония, абсцесс легких. Инфекционные заболевания, коклюш. Симптомы по характеру кашля. Сопутствующим симптомам и виду мокроты можно сделать предположительный диагноз, предугадать последствия и определить, как вылечить сильный кашель. Например, так называемый лающий кашель является сигналом скорой потери голоса, отехи, паралича, разрушения голосовых связок. Глухой кашель нередко указывает на обструктивный бронхит и эмфизему легких. Кашель с надрывом еще опаснее, он может свидетельствовать о наличии злокачественной опухоли в органах дыхания, дыхательных путях. Длительный сильный влажный кашель может являться симптомом нагноения в легких. Состав, консистенция мокроты о многом могут сказать врачу. При абсцессе мокрота отталкивающе пахнет, при трахеите, бронхите она вязкая и скудная, а мокрота с примесью гноя – это вероятный признак плевропневмонии. Но гной, даже кровь могут примешаться в мокроту и при запущенном гриппе ОРЗ, хотя обычно при таких заболеваниях слизь выделяется светловатая либо прозрачная. При таких признаках нужно обращаться за помощью к специалисту и начинать немедленное лечение сильного кашля, а главное – причин, его вызвавших. Самолечением нельзя заниматься и при кашле с обильным выделением мокроты, температурой. Особенно внимательно нужно отнестись к кашлю с кровью, особенно когда нет других симптомов, поскольку кровь в слизи может указывать на инфаркт легкого, туберкулез, онкологию. А вот что делать, если сильный кашель сопровождается выделением мокроты с пищей, подскажет гастроэнтеролог, поскольку такие симптомы указывают на проблемы с ЖКТ. Влажный кашель с мокротой, напоминающий манку, говорит о серьезных патологиях печени. Сильный кашель до рвоты у взрослого может диагностироваться при вирусной инфекции. Кроме этих симптомов у больного поднимается температура, появляется слабость, продолжает тошнить, кружится голова. Лечение сильного кашля у взрослого различается в зависимости от его причины симптомов. Иногда кашель проходит и сам, но если он сильный, продолжительный, изматывающий, осложненный выделением слизи с кровью, нагноением в бронхах, температурой, поход к врачу неизбежен. Чтобы узнать, как лечить сильный кашель, сухой или с секреторными выделениями, сопровождающийся дополнительными признаками, такими как температура, рвота, кровь, гной в мокроте, необходимо точно установить диагноз. Лечение при сухом кашле включает медикаментозную терапию, направленную на устранение симптомов, а также прием антибиотиков и стероидных препаратов, например, пульмикорта при астме, моно- и комбинированных средств. Терапия производится обычно двумя видами лекарств, которые можно разделить по принципу воздействия: препараты, регулирующие мозговые центры, управляющие рефлексом кашля, пелицин, фенибут, энерион, пелицисет, мемсидол, паркон, кодеин, наркотический препарат.
и подобный ему этилморфин, оксиладин. Его могут затмить оксиладин и тусупрекас, лекарства, регулирующие рецепторы выстилающего эпителия органов дыхания, дыхательных путей, терпинкод, линказ, неокодин, кадиллак бронха. При сухом кашле могут быть эффективны синекот, стоптоссин, карбацистин, АЦЦ. Из антибиотиков назначают амоксициллин, цефтриаксон, азитромицин или кларитромицин, в зависимости от вида инфекции. Перечисленные лекарства выпускаются в форме таблеток, сиропов, леденцов, порошков. При влажном кашле нужно применять отхаркивающие средства, способствующие разжижению мокроты и очищению от нее легких. Такие препараты делятся на два типа. Препараты рефлекторного действия, в состав которых входит корень алтея и солодки. Эти лекарства растительного происхождения нужно принимать каждые 4 часа, поскольку срок их воздействия на организм ограничен. Препараты с резорбтивным эффектом действуют после всасывания в кровь. Гидрокарбонат натрия содержится, например, атермопсиси, в состав которого входит также одноименная трава, йодид калия. С этой группой лекарств нужно вести себя поаккуратней, поскольку при передозировке они могут спровоцировать рвоту. Выбирая, чем лечить сильный кашель у взрослого, остановите свой выбор на лекарствах с растительными составляющими, например, тоссин плюс армвраксол, аскурил и гербион. Общий принцип действия: увлажнение воздуха дома, на работе. Обильное теплое питье, отказ от курения, рассасывание леденцов, что активизирует железы, способствует слюноотделению, рефлекторно облегчая приступы кашля. Никогда не принимайте одновременно противокашлевые и отхаркивающие средства, чтобы не закупорить бронхи и мокроты, например, нельзя пить противокашлевый оксиладин, если уже приняли кадиллак бронха, мукалтин, салутан и так далее. Внимательно читайте инструкцию к препаратам и список возможных побочных действий противопоказаний. Учитывайте, что при беременности и кормлении многие препараты от кашля нельзя принимать, так как они могут сказаться на здоровье плода. Терапия домашними средствами. Народные средства от сильного кашля, сухого и без мокроты, также могут помочь. К домашним лекарствам стоит прибегать пожилым людям, которым опасно злоупотреблять медикаментозными препаратами, могущими негативно повлиять на работу органов и систем организма. Известно, что при изматывающем сухом кашле эффективны теплое молоко, травяные отвары на основе девясила, мать и мачехи. Они поспособствуют выделению слизи и отхаркиванию, а также смягчат гортань. Травяные отвары с добавлением эфирных масел могут применяться и для паровых ингаляций от приступообразного сухого кашля. Подогретое молоко с добавлением меда, сливочного масла, грамм соды можно применять и для лечения кашля с температурой. Хорошее средство от продолжительного и утомительного сухого кашля – мед, смешанный в одинаковых пропорциях с клюквой. Рекомендуется также не менее 5 раз в первый день приступов принять самодельный сироп из 1 ст. Листы лимонного сока, 3 стаканов глицерина и 1 час листа меда. При сухом кашле простудного происхождения, хрипение в груди, полезно попить отвар из цветков бузины, 3 ст. Лист на 1 литр кипятка подержать на огне 5 минут. Пить с медом по 100 мл трижды в день. Чтобы кашель отступил, можно воспользоваться следующим рецептом: 100 грамм меда смешать с таким же количеством козьего жира, добавить в смесь 150 грамм какао, 10 желтков, немного сливочного масла и проварить. 1 час лист домашнего лекарства растворить в стакане подогретого молока и выпить. Если кашель большой силы у взрослых возникает приступообразно, например, при ОРВИ, коклюше, полезно попить успокаивающий отвар багульника, а также настой мать и мачехи, ромашки, способствующие освобождению дыхательных путей от мокроты, уменьшению отека легких. Стакан подогретого виноградного сока с ч. Лист меда – отличное отхаркивающее и смягчающее средство, избавляющее от кашля. Мед с молотом вместе с кожурой лимоном также эффективен. Правильная диета играет немалую роль в устранении неприятных симптомов. Старайтесь употреблять жидкую овсяную кашу на молоке, картофельное пюре на молоке, тертую редьку с подсолнечным или другим растительным маслом и сметаной. Любителям кофе следует заменить его ячменным напитком с цикорием и молоком. Нельзя при сильном сухом или влажном кашле употреблять сладости, соленья, кислое и острое, специи. Раздражая слизистую, эти продукты усугубляют симптомы.
Голодание не показано при кашле, даже если у больного сильный кашель до рвоты, поскольку приводит только к дополнительному ослаблению организма. Читайте далее, как народными средствами вылечить кашель. Какими простыми продуктами можно вылечить кашель? Как ромашкой можно вылечить кашель? Психосоматика кашля. Необходимые сведения.